Мир вам, бесіди привічно на телеканалі Рудана. І я з радістю вітаю усіх наших глядачів. Прихід зими і перший тиждень Пилипівки напевне вже встигли настроїти більшість із вас на новий ритм життя ритм посту, наповнений підготовкою до одного із найсвітліших християнських свят різдва Господа нашого Ісуса Христа. Зимові місяці наповнені цілою низкою особливих урочистих днів, але найпершим великим святом цього періоду є безперечно ведення до храму Пресвятої Богородиці, день в який християни згадують про те, як Пречиста діва маличко готувалася послужити царю царів. Свято введення до храму Пресвятої Богородиці нерідко називають православним днем батьків і заслужив таку назву цей день не випадково, адже він дає відповідь на найголовнішу турботу кожного тата і мами, показує ідеальний зразок виховання дітей. Альберт Інштейн якось сказав, що якщо батьки хочуть виховати свою дитину розумною, вони повинні читати їй казки. Святовведення до храму Богородиці розкриває думку геніального вченого з іншої, незвичної на погляд пересічної людини сторони. Якщо хочете, щоб ваша дитина була в усьому досконалою, хай читає святе письмо і повчається в законі Господньому. Саме так вчинили святі Йоаким та Анна, віддавши свою народжену в старості кровиночку Марію до Єрусалимського храму. Храм Божий це училище благочестя. Это школа святости. Именно поэтому юную отроковицу, причистую Деву Марию, вели ее родители престарелые для того, чтобы она была воспитана. Но не знали они, что их отроковица послужит великой духовной тайне послужит великому божественному промыслу, ибо она воспитается в храме Божьем, как матерь живого Бога здесь на земле. Свято введення до храму Пресвятої Богородиці є одним із 12 найбільших свят православної церкви, і звичайно ж воно може бути наукою не лише для тих, хто виховує дітей, а й для всіх християн. Воно стоїть на самому початку різдвяного посту і ніби пропонує кожному пройти разом із Дівою Марією шлях до народження Богонемовляти. Сьогодні ми прославляємо приблагословенною, благословенною, вхождення його в храм Божий. і цей праздник нагадує нам. І вчорашнє вечірнє богослужіння напевніло нам о тому, що приближається велике торжество, великий праздник Рождества Христова. І це дійсно так, тому що через в мир прийшов Спаситель міра. Понад 15 років існує у Кривому Розі парафія на честь цього найпершого зимового свята. весь цей час церковне подвір’я було великим будівництвом і хоч храм нарешті збудовано він ще чекає на великі внутренние озоблювальні роботи. Ще не встановлений іконостас, не прикрашені розписом стіни, не світять богомольцям, панікадила. Але дім божий справляється з найголовнішою своєю задачею: виховує справжніх християн, громадян царства, яке не від світу цього, послідовників тієї маленької трирічної дівчинки, яка понад дві тисячі років тому входила в Єрусалимі у святая святих і своїм життям дивувала навіть ангелів. Не можу не згадати сьогодні ще одне яскраве торжество минулого тижня день пам'яті святого священомученика Порфирія Гулевича. Цьогоріч виповнилося 77 років із дня його мученицької кончини. 2 грудня 1937 року владика був розстріляний за присудом Трійки у НКВС Алматинської області, де святитель відбував заслання. У 2000 році єпископ Порфирій був причислений до лику святих новомучеників. На його честь був освячений один із приділів кафедрального спасопреображенського собору. Його престольне свято завжди збирає чимало богомольців, бо криворіжці з особливою теплотою згадують свого небесного покровителя. Пам'ять святого священомученика Порфирія Гулевича відзначає сьогодні не тільки Криворіжжя, і Уся Дніпропетровщина, а й сонячний Крим, остання кафедра архієрея, і далекий Казахстан, місце його заслання, і мученицької кончини, і усі міста і містечка, де лише ступала нога подвижника віри. Кожна єпархія вважає для себе честю сказати його «он наш. Криворожський кажуть, криворожський Порфирій, Кировоградський, говорять Кировоградський Порфирій. крымские, говорят, крымский святитель Порфирий. Каждый желает себе причислить к пастве священномученика Порфирия. Настоящий христианин – это тот человек, который желателен для всех. Настолько он смог за короткий срок, не более десяти лет, настолько он смог послужить всем, что все желают, чтобы он был их, чтобы Порфирий и его благословения, и святительские молитвы. розливались над многими єпархіями. Єпископом святий Порфирій став вже у похилому віці, в часи, коли прийняття священного сану саме по собі вже було вироком. Кривий ріг став першою сходинкою на шляху його архієрейського служіння, і варто сказати, що він є першим ієрархом в історії, кому був присвоєний титул Криворізький. В нашому місті владиці довелося продовжувати справу почату святителем Онуфрієм Гагалюком, який теж сьогодні прославлений в лику святих новомучеників. Только вдумайтесь, не 200, не 400 лет тому назад, а всего 70 и 80 лет эти святые люди ходили по той земле, по которой мы сегодня с вами ходим. Они совершали свои святые молитвы в храмах на нашей земле, которые не устояли, не уцелели, они бы сегодня рассказали нам об этих святых людях. Потому что Господь говорит, если вы не будете прославлять Бога, то камни возопьют. Дьявол даже этого устрашился. Вот почему после их смерти и храмы Божьи, которые их помнили, были разрушены до основания. Пам'ять про святителів хрестових дійсно намагалися знищити. І їх докладний життєпис ще чекає на своїх дослідників, але криворізькі вірани вже знають з досвіду, що сторінки історії розкриваються по мірі шанування угодників Божих, щойно присвятили святому порфирію один із приділів кафедрального собору, як до храму були передані надзвичайні реліквії хрест та панагія, які належали подвижнику і були збережені його духовними чадами. Наприкінці минулого року нарешті вдалося з'ясувати місце поховання священомученик. А порфирія це полігон НКВС в 40 кілометрах від Алма-Ати, де разом з Криворізьким архіпастерем вічний спокій знайшли ще 4,5 тисячі замордованих режимом людей. Рік тому знайшлася і єдина фотокарточка, яка зберігає дорогий образ для усіх поколінь християн. А що святитель порфирій насправді дорогий для багатьох, тож і збирає його свято таких численних поклонників: 85 священників священиків співслужили сьогодні архієпископу Єфрему за божественною літургією, а посил. Лилося торжество привезенням чудотворної казанської ікони Богородиці, з села Червоне Криворізького району. Нещодавно ця ікона повністю оновилася потемнілий лик сам собою засяяв новими барвами. Конечно же, исцеление. Вот были от этой иконы, как ну, в селе обычно, как никто не записывает эти исцеления. Но явно, вот я служу два года настоятелем храма, при мне было исцеление, когда одна женщина пришла вот, со соседнего села, у нее обнаружили онкоболезнь. Мы служили молебен, Через неделю она пришла, говорит, я поехала вонка, вот, мне сказали, что ты сюда приехала, ты полностью здорова, вот, то есть исцелилась, только было исцеление. Были также вот две женщины, деточек у них не было долгое время, вот, не могли забеременеть, и тоже пришли вот так, и тоже, говорю, подойдите, приложитесь к иконочке, так же и Казанський образ традиційно вважають не тільки родинним благословенням, а й тим образом, перед яким особливо моляться про захист вітчизни з цією іконою пов'язують військові перемоги у 1612 році над поляками, у 1812 – над французами, в роки великої вітчизняної над гітлерівськими окупантами. Тож чудо в Криворізькій єпархії розцінили як ще один заклик до посиленої молитви про свою батьківщину і знак, що Діва Марія сама молиться разом з вірянами. Тепер Ікона подорожує з храму до храму, а богомольці в часи нової скрути сподіваються на милість Богоматері та заступництво новомучеників криворізьких. Варто сказати, що цьогорічна служба на честь святого священомученика Порфирія насправді запам'ятається криворіжцям. Перш за все, тим, що за вечірнім богослужінням вперше був прочитаний Акафіст священомученикам Онуфрію, Порфирію та Макарію і усім новомученикам Катеринославської землі. В Сам день свята на малому вході владика Єфрем нагородив клірика кафедрального собору проти Максима Онищенка правом носити камилавку. в цей же день. Виповнилося 15 років з моменту, як архієрейський хор кафедрального собору очолила Олена Семенова. Тож по завершенні божественної літургії Криворізький архіпастер привітав регента з особистим ювілеєм і нагородив Олену Вікторівну орденом УПЦ святої рівноапостольної княгині Ольги. Тривають наші бесіди про вічне, і ми продовжуємо вам розповідати про видатних священиків Криворіжжя. Сьогодні ми у Духовно-Просвітницькому центрі Криворізького кафедрального спасу Преображенського собору, де зустрічаємося із істориком Анатолієм Махінченком. Анатолій Федорович, я вас вітаю. Ви сьогодні нам будете розповідати про кількох священиків, так? Доброго дня. Да, сьогодні річ пойдеть у нас о мітрофорному протаіреї Стефані Філіповичі Яновському, о протаіреях Ніколаї Павловичі Лаврові. Корнілі Жуковському і ієрєє Борисе Люпко. Ми вже згадували цих священиків у наших попередніх передачах. Думаю, почнемо сьогоднішню нашу розмову із отця Стефанія Яновського. Розкажіть, будь ласка, де він служив і чим він такий особливий, чим його особистість важлива для нас. Митрофорний протиієрій Стефаній Філіпович Яновський родився в 1888 році. І після окончання духовної семінарії всі і повністю служив Господу в різних приходах на территории нашей страны. После окончания Великой Отечественной войны священник прибывает в наш город и возглавляет приход Никольского молитвенного дома, который располагался по улице Ленина, 64, недалеко от здания военной прокуратуры. К сожалению, не сохранилось это здание храма, оно было небольшим, это практически обычная была сельская хата. Нес он там службу не один, ему помогали священник отец Григорий, отец Александр, именно в этом храме начинает свою службу будущий архимандрит Иосиф, тогда он еще был Александр Кузьмич Демьяненко, он исполнял обязанности пономаря и старосты этого молитвенного дома. Хором руководил известный на Криворожье впоследствии Сергей Кононович Гончаров. Отец Стефаний был благочинным округа и членом епархиального совета при архиепископе Гурии. В составе облагочения входило несколько храмов, которые в тот момент были на Криворожье. Это храм Александра Невского, он располагался на бывшем руднике Розы, Люксембург, а точнее на Краматоровке. Храм во имя святителя Николая Чудотворца, недалеко от шахты Октябрьская, и храм Покрова Пресвятой Богородицы. Ну и также два молитвенных дома. Это Вознесенский молитвенный дом, который впоследствии стал церковью, это Намудренный, и его молитвенный дом, в котором он был настоятелем, это Никольский. Отец Стефаний проводил очень большую общественную работу по укреплению устоев православной церкви. И со слов Людмилы Николаевны Матюшиной, это внучка протоиерея Николая Павловича Лаврова, но об этом мы будем говорить попозже, она была прихожанкой молитвенного дома, видела вживую отца Стефания, и она вспоминает, что это был волевой, очень красивый, благородный священник, который Старался всегда прийти на помощь нуждающимся и страждущим, никому не отказывал. За благословением к нему стояла целая очередь. Батюшка пользовался огромным и заслуженным авторитетом среди верующих. Очень часто он совершал свои пасторские визиты в действующие в тот момент храмы. Вот здесь на этой фотографии мы видим, эта фотография 1957 года. Она сделана на территории храма святителя Николая на бывшем Октябрьском руднике. Как раз отмечался праздник святителя Николая, это 19 декабря 1957 года. Вот здесь мы видим, он проводит пасторское служение вместе с отцом Николаем, Михаилом и Борисом, которые служили в этом храме. Другая фотография, тоже сделанная на территории этого храма, но двумя годами раньше, 1955 год. Здесь мы видим тоже отца Стефания на богослужении. Надо сказать, что отец Стефаний, вел не только большую духовно-просветительскую работу, но он также старался всеми силами и возможностями защищать храма его благочиния. А уже буквально с 1955 года на Криворожье уже пошли отголоски хрущевской антирелигиозной кампании. И вот, собственно говоря, первый был закрыт храм, первым был закрыт храм Александра Невского на территории бывшего родоуправления Розы Люксембург. Отец Стефаний, конечно, очень сильно переживал. Он обращался к архиепископу Гурию, старался наладить контакты с руководством города, чтобы сохранить храмы, которые остались еще на Криворожье в 50-е годы. Но, к большому сожалению, уже, как говорится, сатанинский топор хрущевской антилиозной кампании был занесен над этими храмами. Отец Стефаний очень сильно переживал. Последние месяцы его служения отмечены болезнями. Он боролся как мог, он не мог никак смириться с тем, что храмы его благочения подлежат закрытию, а затем последствий и уничтожению. Последние месяцы своей жизни отец Стефаний практически не выходил из небольшой комнатки при храме, в которой он жил. Он усердно молился, его борода стала белоснежно-белой, походка медленной. Он не сдавался до последних вздохов земной жизни. Но 22 апреля 1958 года отец Стефаний мирно отошел к Господу. На поминальном панихиде присутствовали протеереи Михаил Лопатюк, Николай Ангелов, Корнилий Жуковский и многие-многие другие, которые вместе сослужили с этим выдающимся священником. Он был похоронен на небольшом кладбище поселка Черногорка. К большому сожалению, пока нам не удалось найти его могилу, но мы усердно молимся и просим Господа указать место упокоения отца Стефания. Надо сказать, что этот человек вошел в историю Кривого Рога, в историю православной церкви, как выдающийся борец за веру, за Господа. Он любил Господа больше своей жизни. Он не мыслил свою жизнь вне Господа. И естественно, что благодарные сердца всегда сохранят память об этом неординарном священнике. Анатолий Федорович, я знаю, что следующий священник, про которого вы хотели рассказать, отец Миколай Лавров, не служил в Кривоморозе. Розе. Но почему вы тогда его выбрали, какое имеет отношение он до нашего места? Про Николай Павлович Лавров действительно не служил в храмах Кривого Рога. И не был никогда в нашем городе. Но из моего рассказа, я думаю, вы, уважаемые телезрители, поймете, что этот священник, в общем-то, не был чуж нашему городу. И в конечном итоге определенное влияние на развитие и укрепление устоев православной церкви в городе он оказал. Родился он в дворянской семье, очень рано остался без отца, но несмотря на то, что мать воспитывала маленького Николая, он получил очень хорошее и духовное, и светское образование. Он закончил в 1894 году тамбовскую духовную семинарию. А несколькими годами позже закончили фельдшерские курсы в Харькове. Причем он это сделал не случайно, поскольку в то время мы знаем, что с медицинским образованием и с оказанием медицинской помощи в сельских районах, да и в черте города было очень сложно. Поэтому батюшка старался не только духовно лечить, но и физически оказывать помощь в лечении тех или иных болезней. И вот с этой целью он и закончил фельдшерские курсы. Служил он на территории Донецкой, Луганской области. Достаточно сказать, что он возглавлял приходы в Дружковке, в Ясиноватой, в Кременной, очень часто бывал в Мариуполе. Вот здесь как раз мы располагаем фотографии, которые тоже любезно передала его внучка Людмила Николаевна Матюшина. Здесь мы видим, он со своей женой Елизаветой, со своими родственниками, его матушка. Елизавета Романовская закончила Воронежское епархиальное училище. Еще в молодости отец Стефаний и отец Николай Лавров, они встречались между собой, они дружили. Поскольку отец Николай Лавров был старше отца Стефания, то он играл большую роль в формировании мировоззрения отца Стефания. Он был как бы его духовным наставником. И был такой момент даже, что отец Николай Лавров должен был венчать отца Стефания. Но по непонятным причинам этот, в общем-то, процесс не состоялся. И потом, уже позже, когда э, дочь отца Николая Лаврова, который скончался в 1933 году и похоронен был в Кременной на небольшом церковном погосте, он, собственно говоря, умер от сердечного приступа буквально за несколько месяцев до того, как начинается целая волна арестов, которая прокатилась в том числе и на территории Донецкой области. В общем-то, его смерть была своего рода спасением от тех репрессий, от арестов, которым он мог быть подвергнут. Вот, вот здесь как раз мы видим Калерия Николаевна Лаврова, это дочь отца Николая. У нее погиб муж на войне, и вот она бедствовала, приехала она с детьми в Кривой Рог, не имея практически никаких шансов для того, чтобы найти какую-то работу. Семья голодала, и вот здесь отец Стефаний вспомнил свою дружбу с отцом Николаем, и он приглашает Калерию Николаевну Лаврову в церковную лавку, в которую кроме свечей и иконок ничего больше не поступало. Так поступил отец Стефани не только потому, что он хорошо знал, уважал и ценил своего наставника, но он поступил и потому, что ведь он сам жил тоже в очень тяжелых условиях, что ему пришлось терпеть не только унижение, не только обиды, не только преследование, но и терпеть надо было мириться с очень тяжелым материальным обеспечением, потому что бывали такие моменты, что священник, да и не только отец Стефани, так и другие точно с другими такая ситуация была, что они очень очень часто голодали, не имея даже необходимых продуктов питания. Наступным героем нашего сегодняшней разговора будет отец Борис, что служил у храме Александра Невского на Краматоровке. Расскажите, пожалуйста, чем он запомнился нашим криворежцам? Летом 1950 года, направляясь на службу, настоятель храма равноапостольного князя Александра Невского, отец Николай, ощутил резкую боль в сердце, и мирно отошел к Господу. На некоторое время храм остался бесприходным. И вот в 1950 году, буквально через несколько недель после кончины отца Николая, из епархии прибывает новый, совсем еще молодой священник, отец Борис, Борис Лепко. На первых порах прихожане, в общем-то, с легким таким недоверием отнеслись к молодому священнику, ведь они привыкли слушать высокодуховные проповеди уже, как говорится, маститого, опытного священника. Но первые буквально дни служения отца Бориса развенчали эти сомнения верующих, и люди поняли, что перед ними настоящий Божий слуга. Постепенно отец Борис завоевал очень большой авторитет среди прихожан. Достаточно сказать, что когда отец Борис проходил по территории поселка, то даже старики в знак уважения к нему приветствия священника снимали головные уборы и легким поклоном свидетельствовали почтения и уважения к этому священнику. Пять лет продолжал во служение отца Бориса в храме Александра Невского. За этот период он отремонтировал здание, благоустраивал территорию вокруг храма. Но, к большому сожалению, первому горечь закрытия в хрущевский период антирелигиозной кампании пришлось испить этому храму, который в 1955 году был закрыт и превращен в рудничную конюшню. По сути дела, отец Борис лишился прихода. И вот в этот момент в момент таких духовных потрясений, когда и прихожане потеряли свой храм, и отец Борис уже лишился прихода, настоятель храма святителя Николая, протеерей Михаил Лопатюк, приглашает его служить в храм святителя Николая для того, чтобы дать возможность священнику и быть рядышком с Господом, и не умереть с голоду. Вот здесь, на этой фотографии, мы видим богослужение это 1955 год. Здесь мы видим настоятель храма, отец Михаил второй священник, отец Николай Ангелов. Здесь же находится упомянутый выше э, митрофорный протеерей Стефаний Яновский. Ну и, конечно же, э, на богослужении присутствует и отец Борис. Затем отец Борис сослужил также и в Никольском молитвенном доме. Вот на фотографии рядышком с отцом Стефанием мы видим этого священника. Когда в 1960 году на Криворожье, по сути дела, были закрыты и Никольский молитвенный дом, и храм святителя Николая, и храм покрова Пресвятой Богородицы, то отец Борис вынужден был, чтобы семья не умерла с голоду, устроиться работать на шахту. Но он не отличался крепким здоровьем, а тяжелые физические нагрузки еще более усугубили положение вещей. Священник не мог долго выдержать тяжелого изнурительного труда и, отчаявшись, уезжает на Сахалин. Как сложилась дальнейшая судьба слуги Божьего, к большому сожалению, мы не знаем. В герой нашої нашего сегодняшнего разговора отец Корнелий Жуковский был настоятелем у покровского храма Миста после отца Миколая Торского. Расскажите, пожалуйста, чем запам'яталося служение отца Корнелия. 12 января 1955 года после длительной, продолжительной болезни отец Николай Павлович Торский отошел к Господу. На некоторое время церковный приход храма не имел постоянного настоятеля. Храм оказался бесприходным. Через несколько недель после... Ухода Господа отца Николая Торского из епархии прибывает новый священник, отец Корнилий Жуковский. По воспоминаниям протодиакона Владимира Данченко, который служил с отцом Корнилием, это был высокодуховный священник. Он пользовался огромным авторитетом. Несмотря на то, что он прибыл в наш город, не знал его, но тем не менее прихожане полюбили этого священника, полюбили его за желание и готовность прийти на помощь нуждающимся полюбили за его высокодуховные нравственные проповеди, с которыми он выступал перед священниками. Уделял внимание также отец Корнилий и улучшению состояния храма, заботился о благоустройстве территории. Но надо сказать, что служение отца Корнилия на территории этого храма было непродолжительным. В конце 1959 года священник по непонятным и невыясненным до конца причинам покидает наш храм. Вот. И опять снова Покровский храм является бесприходным. И только 12 января 1960 года архиепископ Днепропетровский и Запорожский Иоасав предписывает второму священнику храма святителя Николая, Николаю Васильевичу Ангелову, совершать богослужение в этом храме. И по сути дела отец Николай Ангелов был последним священником Покровского храма. Служил он там нем до закрытия, до 17 апреля 1960 года. Анатолий Федорович, я вам дякую за сегодняшнюю разговор, за вашу розповідь. И сподіваюся, что вы еще будете с нами обовязково співпрацювати и рассказывать про цікавих людей. Нам. Большое спасибо, ангелы-хранители. Час нашої передачі вичерпано, і мені лишається тільки попрощатися з вами до наступних зустрічей. Хочу побажати усім нашим глядачам, щоб час посту видався для вас особливо наповненим справжніми духовними подіями, які би перетворили ваші серця на ту печерку, в якій має народитися Богонемовля. Нехай в ваших душах поселиться мир, спокій і радість. Можливо, від цього більш мирним і радісним стане навколишній світ. Бережіть один одного, ангела всім хранителя!